Окей, всем привет. Я надеюсь, меня хорошо слышно. И сегодня я буду записывать очень простые, понятные ролики с максимально жирным содержимым, так, чтобы мы с вами за одну встречу решили один вопрос. И я постараюсь сделать вообще без монтажа, без всякого, потому что, честно говоря, я задолбался это все делать или искать идеальный вариант. В общем, пусть будет как будет. Поэтому давайте сегодня поговорим про кашель. Что меня бесит? Меня бесит, когда кто-то, например, мой коллега даже, или знакомый медбрат, или родитель, или, например, вчера записались на прием родители, и с фразой такой, что у ребенка кашель, мы уже дали сиропчик, что делать? Окей, тут надо очень просто объяснять и рассказывать. Дорогие друзья, сиропы от кашля детям до 12 лет обычно давать нельзя, только если у детей нет, например, муковисцидоза, или если нету состояний, которые требуют дать сироп от кашля. Они тоже бывают разных типов. Например, при коклюше дают сироп противокашлевый, чтобы остановить, заблокировать кашель. Есть разные виды кашля. Кашель может быть по разным причинам, и просто так кашель сиропчиком не лечат. То есть кашель не равно сиропчик. Это нарушение логической цепочки. Вы думаете, что вследствие, значит, по причине, а это совершенно не так. Из моей, например, практики и из вообще статистики, благо это совпадает, частая причина кашля у детей – это, например, постназальный затек. То есть, когда по задней части носоглотки просто стекает жидкость в полость глотки и вызывает вот этот рефлекторный раздражающий кашель. И он может быть также вследствие, например, отита среднего. То есть там тоже есть кашлевые рецепторы, и плюс это усиливается еще уже двумя причинами: и постназальным затеком, и средним эксудативным, например, или гнойным отитом, что как следствие тоже вызывает кашель, бронхиты, пневмонии. У некоторых детей может быть кашель вследствие аспирации. Много причин. Тут, чтобы разобраться в этой теме, надо разделить ее на две. То есть, когда вы говорите «у моего ребенка кашель», тут надо понять, он какой, острый или хронический. Острый кашель – это если он длится, например, до 3, может быть, 4 недель, до 3-4 недель, а хронический кашель, то есть который уже больше 3-4 недель, у него есть совершенно другие причины. Итак, мы разделили кашель вообще на две причины: острый и хронический. Вот если мы говорим про острый кашель, то это идет речь про... Так, стоп. Проверю, вообще идет запись? Да, идет. Небольшая вставка, так как проверял вообще связь. Так вот, острый кашель, он имеет причины вирусные или бактериальные этиологии, или вирусно-бактериальные, комбинированные. Может быть разный кашель вследствие разных типов вируса или бактерий. То есть это острые причины, которые лечатся, исходя из диагноза. Либо человек или ребенок должен сначала пройти определенные этапы диагностики. То есть, например, в некоторых случаях нужно сделать общий анализ крови и, например, рентгенографию органов грудной клетки, чтобы понять, условно, если доктор слышит подозрения на крепитирующие хрипы, то есть такие хрустящие хрипы в легких, то есть подразумевает пневмонию, если есть одышка, если все это сходится в одну картину, то и надо проверить, то надо идти и проверять. Вот. Бывает такое, что, например, доктор слушает ребенка, видит, что у него нету отита, у него нету фарингита, текут сопли,
но слышит хрипы в легких. То есть тут, скорее всего, чтобы поставить точно правильный диагноз, нужно уточнить, да, там, на общем анализе крови и рентгенографии. В общем, это решение, я к чему это все веду, нельзя вот мыслить категориями, например, это кашель, давайте сироп. Нельзя мыслить категориями, давайте каждый раз давать анализ крови. Потому что иногда не надо, и он, например, не покажет чего-то. Бывает такое, 9 отитов из 10 по статистике по анализу крови вообще не будут иметь какие-то проявления клинические, это важно. Вот. А если мы говорим там, про другие причины, например, у хронического кашля есть там, тоже порядка там, от 15 причин разных. То есть, например, там, аллергия, да, аллергический там, ринит или астма аллергическая. Может быть, это длительный бактериальный бронхит, может быть, это аспирация инородным телом. То есть ребенок там, проглотил какую-нибудь игрушку или там, условно, еда застряла в одном из бронхов, да, вот он и кашляет. И такое бывает. Может быть, кашель вследствие, например, того же там, аденоидита, да, хроническая обычно причина, и ребенок ложится ночью, начинает постоянно в лежачем положении кашлять. Да, бывает кашель вследствие, например, ну давайте возьмем кашель из-за гастроэзофагальной рефлюксной болезни. То есть у него происходит заброс желудочного содержимого в пищевод, пищевод раздражается и получается такой заброс вот этого желудочного содержимого выше по пищеводу в гортань, в глотку, и вызывается вот такой кашель. Причем это тоже может привести к ухудшению, например, к появлению эзофагита, да, это когда само воспаление эзофагуса, да, вот этого пищевода, появляются и какие-то боли появляются, да, у человека или у ребенка. Бывает такое, что из-за вот этого кашля может быть, опять же, появляются там частые отиты, да, или там боли в горле, раздражение и так далее. То есть итого, с каждой причиной кашля надо разбираться. Просто так назначать сиропчик не пойдет. Просто так давать какой-то препарат без выяснения причин тоже не пойдет. Надо с умом дела подходить к ситуации. Отдельно хотел сказать то же самое. Вот недавний кейс. Он так бесит, он так, скажем так, он такой популярный, этот вопрос. А пропишите мне антибиотик. Вот это, наверное, так вложилось в умы, что сложно идти против этого. Ребята, антибиотик нельзя принимать просто так. Если вы не уверены, что это там, у вас нету очаговой какой-то бактериальной инфекции, не дай бог, там, генерализованной инфекции, ну, это вы уже не будете принимать решение, да, в таком состоянии. Вот. Если у вас нету бактериальной инфекции, вы ее с доктором там не нашли, не выявили, не надо пить антибиотик, потому что это повышает антибиотикорезистентность. Вы обучаете просто бактерии реагировать определенным образом так на этот препарат, что они обучаются, и потом он вам просто, антибиотик не поможет. И что вы будете делать тогда? Вот это важно. Подумайте об этом и не делайте так. Важно. Вот это хотел сказать. Ну что ж. Вы спрашивали меня про кашель, вы спрашивали меня про как вообще его диагностировать, лечить. То есть мы с вами поговорили, что бывает две темы, да, острый хронический кашель, что там бывают разные свои причины у этого кашля. Как лечить кашель, острый или хронический, опять же, зависит от того, что происходит, то есть что вызвало, какая причина является триггером для запуска вот этого защитного механизма. А кашель все-таки это защитный механизм, который нам дан для того, чтобы освободить дыхательные пути от слизи там, или чего-то еще. Вот, поэтому на эти сигналы стоит обращать внимание. И если вам понравился такой формат роликов, пожалуйста, оставьте комментарий, поделитесь этим видеороликом с теми своими друзьями или знакомыми, которые просто так лечат кашель, чтобы они посмотрели и обязательно обсудили
информацию в этом ролике со своим лечащим врачом. Не занимайтесь самолечением. И что еще хотел сказать? Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментарии. Про комментарии уже сказал. До встречи в следующих интересных роликах. Пока.